Здравствуйте, мои дорогие, любимые, с вами снова канал Alive. И сегодня у нас довольно необычное гадание, совет из сказки. Это карты, называются «Тайны старого леса», это метафорическая оракульная колода, но не таро. Вот. И мы будем гадать на этой колоде на вашу ситуацию. То есть вам нужно подумать о конкретной ситуации, которая вас тревожит, заботит или не устраивает на сегодняшний день. Загадать ее и спросить вот так вот, почему в вашей жизни возникла эта ситуация. И второй ответ будет, это совет. По сути, как изменить жизнь к лучшему, как эту ситуацию разрешить. Вот каждая позиция будет состоять из двух карт. И напоминаю, что вы всегда можете воспользоваться данным видео для того, чтобы загадать и разрешить какую-то ситуацию, чтобы помочь себе. Первый вопрос у нас будет, который я буду на позицию выкладывать, это конкретная ситуация, да, почему она вообще возникла. То есть причина этой ситуации. И второй ответ, вторая карта, это как изменить эту ситуацию и свою жизнь к лучшему, то есть как ее разрешить. И пока я выкладываю карты, я вас приглашаю также на индивидуальные расклады, консультации, ритуалы. Пишите мне в Viber, WhatsApp, ВКонтакте, в Instagram, в Telegram. Я вам отвечу, сообщу все свои условия, цены. И мы с вами обязательно поработаем. Вот такие 4 позиции. Выложила я их кривовато. Вот так. И давайте расставим наши коктейли. Сегодня у нас обозначение позиции – это коктейли. Первая позиция – это клубничный коктейль, вот такой вот. Вторая позиция – это, не знаю, кто это, морковки, наверное, да? Морковки. Третья позиция – лайм, наверное, да? И четвертая – это какая-нибудь малина или ежевика, что-то такое. Первая, вторая, третья, четвертая. Те, кто еще не выбрал, ставьте на паузу, выбирайте, а потом переходите на свой тайм-код. Мы начинаем. И давайте сегодня без пауз Ой, ударила по стойке, извиняюсь. Наш клубничный коктейль, вот такой вот, да, это первая позиция. Вот я вот сюда вот так выставляю, мы с вами открываем. То есть первая карта – это почему вообще возникла в вашей жизни данная ситуация. И вторая карта – как же эту ситуацию разрешить. Ну и начнем мы с нашей печки-матушки, да. Тут вот выпала как причина – это печка. Смотрите, по сути, печка у нас всегда с чем ассоциируется, что там Иван, по-моему, 33 года лежал на печи и ничего не делал. То есть, по сути, скорее всего, ваша ситуация возникла от вашей беспечности. То есть, когда либо человек не предпринимает каких-то нужных действий вообще, чтобы не возникла ситуация, да, или не предпринимает действий даже когда она уже возникла или начала возникать, ее можно было предотвратить, но никто ничего не сделал. По сути, вы как будто бы не обратили внимания, чувствовали себя в абсолютной безопасности, как будто бы под крылом, так скажем, у вашей матушки, да, печка вас оберегала, как вам казалось, и можно было лежать на печи сколько угодно. Можно было медлить, как вы думали, но на самом деле это было не так, это была ваша иллюзия. То есть давно уже нужно было встать и что-то сделать, чтобы ситуация не возникла. Вы могли предпринять на самом деле действия для того, чтобы эта ситуация даже близко к вам не подошла. По сути, карта показывает промедление, что человек слишком медлил, не торопился, жил припеваючи, жил в зоне комфорта. И, соответственно, из-за этого все и произошло. Более того, конечно, печка означает слишком сильное опекание кого-то над чем-то. То есть, может быть, вас родители опекали, может быть, вы слишком пеклись о ком-то, и, соответственно, отсюда и вышла эта ситуация. Слишком кого-то оберегали, слишком о ком-то пеклись, были для кого-то вместо матери, но не нужно было вот применять слишком сильную опеку к человеку. Вот так. Ну и давайте посмотрим, вот какой же совет, да, дает карта, чтобы
вы могли все-таки разрешить эту ситуацию, вышел ковер-самолет. Вам достаточно, по сути, по этой карте подняться над ситуацией на высоту птичьего полета. То есть вот даже просто представьте, что вы взмыли ввысь на ковре-самолете и с самой-самой высоты смотрите на вашу ситуацию. На самом деле у нее какой-то простой выход, и его можно увидеть только с высоты. Мой муж любит приводить пример по поводу рассматривания с высоты птичьего полета. Именно такой, что представьте, что вы стоите в Москве в пробке. И из вашего угла обзора, когда вы в пробке в машине сидите, да, не видно, куда нужно выехать из этой пробки, чтобы ее объехать. Если вы поднялись бы на высоту птичьего полета, вы бы сразу увидели, согласитесь, ну как любой навигатор, да, сразу видит, где пробки нет. Вот это все приложение Яндекс пробки и так далее. И он же как смотрит на карту, да, с высоты, можно сказать, птичьего полета, где можно выехать, верно? Но когда вы сидите в этой пробке, вы ни за что не увидите. Как бы вы ни старались, вы не увидите выход. Если подняться, сразу видно. Вот ваша ситуация решается ровно именно так. Но ковер-самолет может показывать, что нужно куда-то улететь, телепортироваться. И вообще, как будто бы вы очень хотите сбежать от этой ситуации. Соответственно, сбегать, наверное, не стоит. Хотя, если все-таки правда можно, ну, попробуйте, да. Тоже может оказаться выходом, почему бы и нет. Многие люди избегали откуда бы то ни было, и им это помогало. Просто все зависит от самой ситуации. Пишите, что за ситуация загадана вами здесь. И, может быть, нужно переехать, улететь, там, съездить просто куда-то, развеяться, чтобы принять нужное решение, отправиться с кем-то куда-то. То есть может означать дорогу на самом деле. И, ну, отъезд, переход на другую, там, не знаю, работу, переход с одного состояния в другое, в иное, да. Ну вот пишите, вот карта же показала вам выход. И вообще, вот посмотрите внимательно на карты. Это же метафорические, ассоциативные карты. Вот вы по своей ситуации что ощущаете? Как бы вы рассказали эту ситуацию для себя, то есть по картам? Вот у вас есть проблема, вы ее загадали и вытянули сами бы себе печку и ковер-самолет в итоге. Печка – это причина ситуации, а ковер-самолет – это выход. И как бы вы это сами растрактовали. Так, ну, первую позицию, я думаю, что вы все поняли. Давайте посмотрим позицию номер 2. Ситуации, причина у нас – это первая карта, да. И вторая – это как вообще из этой ситуации выход найти. И давайте начнем с нашей первой карты. Это возвращение домой, путь домой, да, карта. Все герои сказок когда-то выходят из дома, ходят по разным местам, сражаются с монстрами, бывают в различных путешествиях, приключениях, да, с ними происходят странные события, но всегда в конце они как бы возвращаются домой. И карта может показывать, что причиной вот вашей проблемы является недоделка. Ну, то есть, допустим, если вы вышли из дома, но побоялись двигаться по этой дороге в приключения и сразу же повернули назад. Как же вы тогда все приключения испытали бы, если вы вернулись, да? И это значит, что вы начали какое-то дело, а потом бросили, начали другое дело, бросили и так далее. То есть у вас есть целая куча каких-то недоделанных, по-настоящему недоделанных дел. Да? И как же тогда ваши проблемы будут решаться, если вы ничего никогда не доделываете? То есть, по сути, причина вашей проблемы то, что вы все начинаете, но потом это все, опять же, и бросаете. Не доделаете до конца, не доводите до конца, да? Что-то не доведено здесь до ума, может быть. Это первое. Потом что еще? Путь домой означает, что, может, вы правда вернулись домой не вовремя. Вот причина ситуации: не вовремя человек домой вернулся. Вот это может быть что угодно.
Поехал в большой город зарабатывать, потом решил вернуться домой. Ну зачем ты вернулся? Маленький город, никакой перспективы тут нет, да? Или жили жена с мужем, и тут жена не вовремя вернулась домой. Бах, и развод. И много-много чего еще можно тут сказать, да? То есть по вашей ситуации у вас должны быть свои ассоциации по этой карте. Карта явно означает дорогу, ну вот куда-то, да, похожая на дом. Вот. И называется она «Дорога домой». И по сути тут на карте есть и дорога куда-то, ведущая в бок, да. То есть, может, вы свернули не туда когда-то. И такое тоже может быть, что вот как у человека была в жизни прямая дорога, цель определенная, но он в какой-то момент взял и свернул не на ту дороженьку. И вот смотрите, вторая карта – это тоже дорога через лес. Вот почему так происходит, что у вас обе карты с дорогой. То есть, по сути, причиной явилась дорога, и также и выходом является, опять же, дорога. Вот эта карта самое настоящее распутье-перепутье. Да? Эта карта всегда показывает проблему выбора. Чтобы решить вашу ситуацию, нужно сделать выбор окончательный и бесповоротный и двигаться уже в каком-то определенном направлении через лес. Вот. И по сути, может быть, вам в одном случае, да, кто-то загадает ситуацию, лучше знать, по какой проторенной дорожке вы пойдете. Другой же человек, наоборот, должен окунуться в полную неизвестность. И решать только вам, что выбрать, но если вы выбор не сделаете, вы останетесь на том же месте, и ситуация уж точно никогда так просто не решится. Пишите ваши ассоциации, как бы вы расшифровали, вот сидите вы дома, да, перед собой разложили карты и спросили, вот у меня такая ситуация, какая причина у нее и какой выход. Вы достали себе две эти карты, что бы вы себе рассказали, какая у вас появилась бы ассоциация. А мы идем к позиции номер 3. Итак, ситуации, причина, да, первая карта. И какой выход карты предлагают из этой ситуации. Итак, первая карта у нас это шапка-невидимка. А вторая карта это Михайло Потапыч. И вот наша шапка-невидимка показывает, что причиной вашей ситуации может быть ваш комплекс неполноценности, скромность и нежелание проявлять себя в миру. То есть проявлять свои таланты, проявлять себя, допустим, в учебе, на работе, показывать людям, какой вы человек на самом деле внутри себя. Вы слишком, возможно, скромны или даже затюканы. И, соответственно, причиной ситуации выступает именно ваша излишняя скромность. Вы вольно или невольно прячете под шапкой-невидимкой и себя, и свои таланты, не заявляете о себе на работе, не умеете себя преподнести и редко высказываете свое мнение. Ну, грубо говоря, пошел какой-то спор, а вы все. Язык на замок, замолчала, спряталась. И если у вас есть проблемы в личной жизни, допустим, вы не можете найти себе пару, то вы являетесь просто невидимкой для противоположного пола. Вы не умеете себя этому миру являть. И, естественно, с одной стороны, вы могли скрываться под этой шапкой, от кого-то прятаться, да? И тогда причиной является именно ваша скрытность, то есть когда ты от кого-то убегаешь. А с другой стороны, вот вы просто могли быть очень закомплексованным человеком. И каждый раз, когда на вас смотрят, вы хотите сквозь землю провалиться от стыда. Соответственно, что? Ну, нужно как-то уметь выходить из тени, правда же? И вот эта карта Михайла Потапыча, она и говорит, что первое, вот какой первый совет она дает, это нужно остаться наедине с собой. Вот прям в тишине, я бы сказала. И не искать ответов на стороне, а искать ответ внутри своей души, внутри себя. И принимать решения только исходя из того, чего вы на самом деле в жизни хотите, правильно? Также Михайло Потапыч вам советует, что если вы хотите сделать что-то важное, но очень боитесь,
то надо забыть про все опасения и решиться. Вы на самом деле гораздо лучше и талантливее, и интересней и на внешность, и на внутренний мир, чем вы думаете о себе. Карта сразу же вам это говорит. И также карта всегда говорит о том, что если вы хотите чего-то, никогда не отказывайте себе в этом удовольствии. Разрешите себе все, что вы хотите. Вот хотя бы просто в голове. Никогда не бегите от любви. Наслаждайтесь любыми счастливыми моментами в жизни и цените каждую минуту. И, конечно же, эта карта показывает, что если вы сейчас разблокируете себя, через много лет вы скажете себе огромное спасибо. Огромное. И вот у меня такой вопрос. Вот вы задали здесь ситуацию, задали вопрос, да, вот что, почему эта ситуация возникла, как ее разрешить. И вот если бы дома вы достали себе эти карты «Шапка-невидимка» и Михайло Потапыч, как бы вы сами себе ответили на этот вопрос? Обязательно пишите, обязательно. Вот такая третья позиция. А мы перейдем к позиции номер 4. Первая карта у нас «Почему возникла ситуация?», да? И вторая карта – это «Как эту ситуацию решить?». Ну, мы здесь видим меч-кладенец в любом случае. Или даже меч в камне, да? Меч в камне, наверное. Как у короля Артура. Только сказки-то тут русские. И лихо одноглазое. Не буди лихо, пока оно тихо. Ну, давайте рассуждать в любом случае. Вот смотрите, по сути, меч-кладенец – это некое грозное оружие, правда? Оно заточено в камень, и только самый сильный может это грозное оружие вытащить и всех монстров победить, правильно? Первое, что карта означает, это, по сути, кармические испытания. Ну, то есть тяжелая судьба у вас, поэтому эта проблема и возникла, которую вы загадали. Вы родились в определенный момент, ваша душа в определенной семье, в определенной местности, ваша душа так захотела, чтобы отработать прошлые прегрешения в прошлых жизнях, да, там были какие-то ошибки, и, ну, вообще каждая душа, она приходит на Землю развиваться, и прошлые жизни тоже были для развития. Но пока душа не попробует все пройти, ну, ошибки, какие только возможны, и не отработать их, да, она не может развиться до самого конца, как скажем. Но это как уровни развития. Мы их проходим каждый, то есть каждый проходит все эти уровни в разных жизнях по-разному. И по сути, вот вы в этой жизни пришли с тяжелой кармой, вам нужно было ее отработать. И меч говорит, силы у вас на это достаточно. То есть, с одной стороны, вы пришли отрабатывать, а с другой стороны, чтобы доказать еще и себе, что отработать можно что угодно, вы пришли очень сильным человеком, понимаете? Вообще никогда Бог не дает испытаний тому, кто их выдержать не может. И первое, что тут сразу бросается в глаза по мечу-кладенцу, да, это то, что испытания идут по карме очень сильному человеку. Вот. Более того, конечно, это меч, это правосудие. И, возможно, в жизни в своей вы совершали какие ошибки? Очень осуждали людей, считали себя неким судьей для них, говорили что-то о них нехорошее, делали что-то для них нехорошее. Но вам казалось, что это справедливо, что им по заслугам, да? То, что вы говорите о них, то, что вы говорите им в лицо. Мол, это все по заслугам, они, мол, это заслужили. Вы как-то о них очень резко судили. Может, вас так воспитали. Я не говорю, что вы виноваты. Я просто делаю выводы по карте. И, соответственно, если вы такой жесткий человек, все держали вот в кулаке, пытались контролировать, быть воином, лидером, соответственно, эта проблема возникла из вашей резкости, из вашего желания все контролировать и всем управлять. А лихо говорит, не буди лихо, пока оно тихо, вот и все. То есть выход из этой проблемы, если сейчас проблема спит, просто нельзя ее будить.
Пока она спит, вы ее должны очень тихо с ней себя вести и по головке погладить. А еще всех тех людей по головке погладить, кого вы и гладить-то не хотите. То есть нужно быть все мягче, все добрее. А мысли у вас все должны быть позитивнее и позитивнее. Потому что лихо одноглазая означает, что у вас очень много негатива внутри. Негативных эмоций, негативных мыслей, недоверия к людям, осуждения людей. И, соответственно, чем больше вы будете набирать внутренней позитивной энергии, позитивных мыслей, позитивных суждений о людях и понимать, что да, люди могут быть слабыми, не все такие сильные, как вы, не все могут делать что-то идеально, попускаться тем, чтобы критиковать. Чем меньше критикуете, тем меньше эта проблема. То есть эта проблема, она будет убавляться, исчезать. Чем позитивнее вы, тем меньше проблема. Вы можете изменить себя, свою жесткость, меньше лидерских качеств, меньше именно требований к людям, и лихо уйдет и вовсе. А пока оно как будто бы немножечко спит. А раз оно спит, не трогайте его. Если у вас будут бурные всплески эмоций негативных, лихо сразу же возьмет и просто проснется. И тогда ваша проблема раздуется до космических масштабов. Не трогайте ее. Она должна спать, эта проблема. Ну, вот такая у нас 4-я позиция. Всем спасибо за внимание. Жду, что вы продолжите смотреть мой канал. По 4-й позиции жду ваших комментариев, как вы бы протрактовали эти карты. Какая причина вам видится по мечу-кладенцу и какой выход по карте лихо. И мне бы было интересно, как бы вы вот себе это растрактовали. Подписывайтесь на канал Life, а также на канал основной школы Таро Альвиен и на канал гадания, заговоры, ритуалы Карина. Всем пока и до новых встреч!